Доброго здоровья, друзья! Как и обещал, хочу вам показать результаты моего эксперимента обработкой апиметрином после муравьиной кислоты. Но прежде того, как я вам это покажу, я хочу вам показать, продемонстрировать количество клеща при обработке просто тех семей, в которых не использовалась муравьиная кислота. Я буду показывать донышки, и мы сможем с вами вместе увидеть уровень заклещенности семей по особи клеща. Я беру просто ряд, в котором стою, в котором снимаю видео и показываю. Посмотрите крупным планом количество клеща. Вот здесь вот вы можете видеть целые горы, где сложно посчитать. И вот я иду медленно, провожу весь этот угол вкладыша. Он весь усыпан клещом. Наверное, здесь, как я обычно прикидываю, до 70 штук будет. Это при том, что в семье есть расплод. Часто просто говорят, что если есть расплод, то никакого результата не будет. Сразу скажу вам, что видео будет интересным, а не только потому, что я вам буду показывать количество клеща после апиметрина, а я вам еще покажу количество клеща после муравьинки. Смотрим следующую семью. Здесь плохо видно, но клещ есть. И немалое количество, просто такой цвет донышка. Вот здесь вот его немало. Если сравнивать, особенно вот здесь, перед прилеткой, так сказать, перед выходом из улья, вот здесь вот очень много клеща друг на друге прям находится. Наверное, 40-50 штук здесь точно будет. Это семья не большой силы. И она была очень долго в безрасплодном периоде. Там были проблемы с подсадкой матки. А поэтому клеща в этой семье даже меньше, чем в соседней. Хотя, наверное, соседняя тоже не слишком сильная. Я просто эти семьи еще не пересматривал. Так, смотрим еще одну семью, в которой проводилась обработка только апиметрином. Здесь море клеща. Его вот так вот видно, прям видите, он такими коричневыми бугорками, янтарем лежит. Хотя и дно коричневое, вот бывают парадоксы такие. Это не парадокс, это физика. Казалось бы, на коричневом коричневое видно не будет, но коричневое отблескивает, а клещ под другим углом. И мы видим его, как он валяется, много в этой части, его реально много. Это всего за одну обработку, за один раз, за один вечер. Продолжаю идти по ряду, показываю, что вкладыши я эти достаю именно из ульев, осталось немного. Дальше будет интереснее, мы посмотрим на количество клеща после муравьинки. Я вам так скажу, что это видео будет конкретно сниматься несколько дней, то есть там 2 дня. Но вам покажу уже результаты суммарные. Здесь просто капец, другого слова не подберешь. Здесь море клеща, посмотрите. Просто обалдеть. В плохом смысле этого слова. Просто капец, просто жесть. Хорошо, что я обработал. Не ждал, как рассказывает много советчиков, что нет смысла обрабатывать аметразом, пока у вас есть расплод. Я могу, конечно, если найдутся желающие, просто снять обзор, показать, сколько там расплода, есть ли там рамки и так далее. Я вам скажу, что как бы вы там не слушали тех, кто говорит, и не били себя в грудь, и не рассказывали то же самое, то в любом случае клещ на пчелах всегда есть, потому что каждый день продолжают пчелы выходить. И вместе с ними клещ. А когда клещ выходит, он на пчелах еще ездит, пока не найдет ту личинку, в которую он может залезть. Более светлое дно, та же самая картина. Побороли очень много клеща. У кого из вас такое количество от каких-нибудь пластин? Чтобы вот вы пластину поставили, и у вас сразу вот такой результат. Я сейчас вам в видео скажу очень непопулярную вещь, свой вывод и некоторые соображения. Так, что, с нетерпением посмотрим сейчас на результаты. Очень интересно самому узнать. В этой семье клеща практически не было. Мы насчитали тут с вами в прошлом видео буквально там до 10 штук. Я почистил донышко. И теперь
С того момента, как я его почистил, прошло меньше 20 часов. Вот видите картину. Все коричневые точки – это все клещ Вароа. Мертвый, обездвиженный клещ. Сколько его здесь? Ну, 50 его здесь есть точно. Можно кадр остановить, посчитать, можно стоять, пересчитывать. Не хочу просто терять время. Я, в принципе, уже просто не первый год и после щавельки, и после муравьинки, и после чего там только я не делал, очень много раз пытаюсь все какими-то препаратами обойтись, щадящими. То же самое у меня и с пластинами было, с любыми. Кто не согласен, скажите, какими вы там обрабатывали, я куплю и протестирую, вам покажу. Следующий улей. Тут действительно клеща немного, что наводит на вывод о том, что, наверное, действительно здесь его просто нет в семье. Безрасплодный период, ну вот 2, 4, 6, 8, ну как нет? Ну по сравнению с тем, что практически не было, я там считал, говорил, что до 5 штук. Тут штук 30, там он еще, да, до 30 штук тут точно есть. Так что нет-нет, да и есть. Просто там, где его было совсем мизер, там его какое-то определенное количество, 3 десятка, мама родная. Очередное дно. Это, как мы считали, там 5-я контрольная семья. Ну вот, вы видите. Все в клеще. Не сказать, что его тут прям огромная там сотня или бывало и больше. То есть, когда вот безрасплодного периода у меня не было, то там заклещенность превышала и 150, и 200 штук было. И до 300 доходило. Но вот здесь, в этой семье, в которой клещ был, мы то же самое видим. Его просто море. Здесь реально посчитать, ну, можно, но это очень долго. Все в клеще, все дно. Вот эти все коричневые точки, если там я присматривался, то были то восковые крышечки, то мусор какой-то. Сейчас на чистом дне, когда прошло не более суток, мусора никакого нет. Это все клещ. Все абсолютно клещ Вароа. Показываю крупным планом, чтобы не говорили, что я подтасовываю результаты. Ну и, соответственно, результат, ну, что тут говорить. Так, вот в этой семье тоже был, но небольшое количество. Хотя расплода в этой семье очень много. Семья сильная, на 12 рамках сидит до сих пор. Все в клеще. Это не мусор, это все клещ. Здесь на алюминии вообще все четко видно. Посмотрите, в центре, а здесь такое впечатление, что его сюда, вот если бы мне кто-то показывал, я бы подумал, что его натрусили. Он прям, посмотрите, кучками струшен. Просто стряхнули с пчел. Вот это действие апиметрина. Мгновенное, сразу. И когда мне люди рассказывают о том, что в расплоде клещи нет смысла сейчас обрабатывать амитразом, я не знаю, мне просто хочется сказать, да вы попробуйте. Вот оно, турецкое дно, которое я вчера показывал видео, и мы там среди мусора пытались найти клеща и говорили, что его реально много. Ну вот если его от муравьинки было много, то посмотрите, что произошло от апиметрина. И такая картина постоянно. Если какой-то препарат дает довольно большую особь клеща, то в этой семье от апиметрина клеща будет столько, что, ну, можно подумать, когда люди обрабатывают пластинами, когда люди обрабатывают какими-то кислотами, они говорят, у меня результат есть. Я всегда говорю, сделайте контрольку вот на той семье, где у вас самый лучший результат по особи клеща. Сделайте контрольку и посмотрите, просто для себя, насколько эффективен ваш препарат. Если расплод продолжается еще, вот кто-то будет там рассказывать тоже о том, что да, уже бы надо было прекращать. Ребятки, на улице я вам показываю температуру на экране. Видите, какая температура. Что сказать? Можно только закрыть матку. Но расплод видно, что затухает. Дальше начнутся холода, проблем не будет. Я уже просто молчу, даже ничего не комментирую. Вы сами все видите. Просто капец. Так, а теперь посмотрим. Сейчас вкладыш с того улья, который вчера я говорил, что недостаточно там хватило, наверное, препарата. И, возможно,
Не весь клещ упал, нужно там добавить, повторить или еще что. Показывал вот это донышко. Я повторно его обработал. То есть какая-то доза была в один день, и на следующий день я дал добавку. Клещ есть, порядка где-то 30 штук осыпалось. А вот это вкладыш с той семьи, которая у нас по нашим подсчетам была третьей контрольной семьей. То есть там тоже стояла муравьинка, и клещ был только вот в этой части вкладыша небольшое количество. Ну и немалое, там где-то до 30 штук, по-моему. Ну, здесь штук 50 будет. Тоже присутствует. Вот эта семья, помните, я в прошлом видео говорил, что в нескольких там рядах, вперемешку, некоторые семьи также обрабатывались муравьинкой избирательно. Вот в этой семье очень мало пчел по определенным причинам. Здесь, я не знаю, там может быть на 5 рамках, на 6 сидят, точно не знаю. Но здесь полсемьи, не больше. И я сюда ставил муравьинку, мне нужно было обработать этих пчел, посмотреть, что и как. Вкладыш я вам оттуда не показывал, клеща там практически не было. Теперь смотрим, после того, как я убрал муравьинку, прошло пару часов, и я обработал апиметрином. И вот он результат. Обалдеть. Обалдеть, обалдеть. Друзья мои, увидели. Итак, друзья, какой же вывод можно сделать на основании всего увиденного? Нельзя сказать, что муравьинка неэффективна, но ее эффект зависит от количества вещества и многих других параметров. Продолжать ее использовать и увеличивать количество вещества я не смог, потому что в этом году очень теплое лето, погода, температура дневная доходит до 30 градусов по-прежнему. На календаре уже 2 сентября, но тепло стоит, и я вижу там и 36 впереди на неделю. И температура гораздо больше 25. Для уже такого режима, в принципе, бы нужно открывать донья, проветривать, чтобы было меньше засева, чтобы пчелам закорм, сироп было также легче там испарять и так далее. Но с муравьинкой всегда держим донья закрытыми, чтобы эффект был. Соответственно, и перед обработкой апиметрином тоже дно закрываю и открываю только на следующий день после того, как проконтролирую количество клеща. И вот теперь тот непопулярный вывод, о котором я хочу сказать. Многие почему-то просто берут и забывают математику. Очень простую математику, которая как 2 плюс 2. Ситуация следующая. Семья, неважно, был у нее безрасплодный период или не было, она наращивает клеща в сезоне. Клеща море, масса. И когда есть медосбор перед обработками, то, соответственно, клещу некуда деваться, он там прям на пчелах, по медовым рамкам лазит и все такое подобное. Когда вы вставляете туда пластины, количество вещества, я вам уже об этом говорил, в видео можете, там я на них ссылочки оставляю, чтобы не повторяться. Количество вещества на пластине — это рулетка, и ни один производитель не может вам гарантировать, что на каждой пластине одинаковое количество действующего вещества. К тому же большинство пластин — это ужасное вещество флуметрин. Вы не представляете себе и недооцениваете, насколько это гадостная зараза, флуметрин и флувалинат, тауфлувалинат. Это намного серьезнее, чем аметраз, который сам по себе неустойчивый, распадается даже при ультрафиолетовом излучении, и сам раствор, приготовленный для обработки, нужно использовать сразу или в течение суток, не больше. Продукты распада. Также есть видео об этом, я говорил, насколько он не так опасен, как его малюют. Можете посмотреть там видео в виде лекции, и может быть кому-то долго, но там действительно взвешенная информация, я не хочу повторяться. Вывод по математике следующий. Когда масса клеща? У нас что идет? Если у нас идет наращивание количества расплода, то клещ может спрятаться где? В 9-дневной личинке, которую уже запечатывают на 9-й день от яйца, так правильнее сказать. Личинка 6-го дня. Ее запечатывают вместе с клещом. Он туда прыгает. Пока он не найдет именно эту ячейку 9-дневную, он не может спрыгнуть с пчелы, он ездит на ней. И математика в данном случае очень простая. Когда у нас есть сезон сокращения количества расплода, из-за того, что меньше пыльцы, нектара нет совсем, то есть пчелы все равно, вот было у меня там по 5, по 6 рамок расплода, сейчас по 3, не больше. И то это 3 так, 3 как бы 2,5, 2. А что происходит в данный момент? Значит, тот клещ, который вывелся вот на тех 5-6 рамках, он ездит, продолжает ездить на пчелах. И понятное дело, что умные люди говорят, нужно ставить пластинки для того, чтобы этими пластинками пчелы терлись, распределяли вещество по улью, проходили мимо этих пластинок, и тогда клещ будет сыпаться. Результат, ну напишите, кто использовал пластинки, пожалуйста, был ли у вас вот такой результат, ну хотя бы за неделю столько клеща нападало или нет. Мне это очень интересно знать. Только, пожалуйста, не пишите те, у кого нет вкладышей на сетчатых доньях,
колониях 100% покрытие. Потому что когда человек ставит пластинки, потом обрабатывает на зиму амитразом и рассказывает, что у него все получилось в сезоне, пчелы выжили, это не результат. Меня интересует количество клеща после того, как я начал применять конкретный препарат. Я применил муравьинку, я увидел. Я бахнул щавелькой, я увидел, сыпется клещ или не сыпется. Я бахнул апиметрином, я увидел результат. Я знаю, что у меня теперь 50-70 клещей в улье уже нет. Да, он есть еще в расплоде, но я повторю это с определенной кратностью, как посчитаю нужным. Это будет там 7 или 10 дней. Математика следующая, друзья. Я все пытаюсь это сказать, но ухожу в сторону, потому что хочется достучаться до многих, которые еще имеют определенную там кашу, путаницу в голове. Когда у нас большое количество клеща, оно пытается уместиться в меньшем количестве расплода. Оно там не может поместиться прям сразу же. Грубо говоря, вышли у нас за 2 дня, за 3 дня, пусть хорошо за 4 дня, 2 рамки расплода печатного, которые матка насеяла. Пусть за 6 дней они вышли. Но в этот момент, когда он выходит, мы закармливаем, и матки нет места такого сеять. То есть там, откуда вышло, если туда матка посеет яйцо, что надо? Ждать 9 дней. А пчелы в течение 6 дней 2 рамки выйдет. Куда будет деваться этот клещ, если в этих яйцах они не могут спрятаться? Там яйца, там личинка 5-6 дня, но никак не на 9-й день, то есть он еще не успевает туда залезть. Мы берем и обрабатываем этого клеща, который продолжает ездить на пчелах. Кроме того, когда выходит следующая партия, мы делаем то же самое, опять его оттуда сбиваем. Другими словами, море клеща, которое есть с 3-4 рамок расплода, не может поместиться в затухающем расплоде, в остатках расплода никаким образом. Если мы еще там и остановили матку, если кто-то использует изоляцию или просто каким-то образом временно изолирует, соответственно, то же самое. Мы просто клещу некуда прятаться, уже можно обрабатывать.